Вся, я, вот так, вот, я считаю, что мы, ребята, приходим с вами, все-таки у нас есть ответственность, да, мы приходим к журналистам, и да, если у вас есть какие-то вопросы, например, по расчету, да, то мы время будем ко мне прийти, я вам отвечу на все вопросы. Скажу, да, вы сказали, что не было вкладывать государственные деньги в наши проекты, да, если вы знаете, что об этом году было э, нам в государство выделено 70 миллионов, из которых мы за 35 миллионов устроили перо. Да? И мы не можем... И 12 миллионов по прошлому году было выделено на полностью ремонтом на оснащение техники безопасности. Да? К нам <coughs> прошло, на прошлый месяц пришел директор Турецкой и вручил нам диплом о том, что мы заняли... Третьонский аэропорт занял первое место в Европе по среднем заполняем пассажиров. То есть у нас есть такие дни когда вы не сможете билет купить самолет. Это говорит о том, что за, запускается экономика. И вы поймите, ребята, если мы не будем выделять деньги с областного бюджета, потому что есть софинансирование, нам никогда государство не выдаст деньги. И мы благодаря тому, что мы выделили свои собственные деньги, депутаты с постела прошлого совета помогли нам эту программу запустить, мы получили эти 70 миллионов. И лишь чтобы все мы понимали, самолет, который прилетает сегодня на перроне, была нагрузка 6%, а допустимая минимум 12%. Поэтому нам необходимо было сделать этот перрон для того, чтобы самолеты могли отстаиваться. Потому что если у нас не будут ночевать самолеты ночью, мы никогда не с вами будем, не будем иметь утренних рейсов на Киев, на там, Львов или куда-то. И у нас, вы знаете, в этом году проходила таблисские горизонты, да, и араб, арабы прилетали к нам вертолетами, и не было бы этого фонда, не, не было бы этого форума в полном э, своем составе, тех инвесторов, которые к нам прилетели. Поэтому аэропорт очень, очень это большая программа, и, конечно же, вы много очень ну, говорите, ну, о том, что должна быть прозрачность, и я только за это. И спасибо всем депутаты, это поддерживают. И то, что делалось, почему ребята говорят, что... Э, что как будто не существовала работа. Вот у нас, например, есть предприятие коммунальное, на котором сейчас есть было 5 миллионов, мы должны совместно с новым светом дать Как это можно было довести? И надо нам с вами вместе работать, выносить и все Мы на все реагировали. Сейчас, я просто... Я хочу просто 5 минут за эту вопрос в формате. Можно ответить на вопрос? Да, одну вопрос, потом смотрите, я что хотел просто, наверное, депутаты не поняли, я не объявил, что неправильно. Я обвинил, я сказал, что программа построена неправильно, что в программе не существует ни маркетинговых исследований, не существует экономического обоснования. Я предложил бы, чтобы, конечно, такие дискуссии больше шли на заседаниях комиссии. Я всех журналистов приглашаю, мы можем на заседании бюджетной комиссии очень долго на эту тему дискутировать. Я поддержу коллегу в том плане, что да, действительно. В бизнесе любой проект, который выносится, всегда имеет экономическое обоснование. Всегда. Второй момент. Каким образом мы можем посчитать эффективность вложений в аэропорт? Есть два основных направления. Первый ⁇ это туризм. И второй момент ⁇ это потенциальные заказы инвестиций в экономику в области. То, что касается туризма. Но я хочу сказать, что все вот эти вот расчеты, они будут носить очень ориентировочные показатели фактически привлекать какие-то маркетинговые компании, серьезные маркетинговые компании, цена вопроса за 300 тысяч евро. И меньше никто разговаривать не будет. Только за, за цифру, которую они посчитают, экономическая оферта. Мы это можем сделать и сами. Довольно условно, но каждый турист, который приезжает в область, он проживает, он тратит на питание, эти коэффициенты можно все высчитать. Не секрет, что с момента, когда начал работать аэропорт, в том числе и количество туристов у нас увеличится. Второй момент, и то, что касается непосредственно меня. Я вам скажу, с момента, как аэропорт в Херсоне начал работать, количество заявок на судоремонт и судостроение на Херсонском судостроительном заводе увеличилось в разы. Нам серьезно, конечно, очень сейчас мешает война на востоке Украины. Но только я разговариваю, допустим, это норвежцы. У норвежцев очень сейчас хороший перелет. Осло, Стамбул, Стамбул, Херсон. В течение одного дня. Амстердам, Стамбул, Амстердам, Херсон. Тоже в течение одного дня. Голландцы, норвежцы, те, которые у меня являются основными заказчиками, сейчас просто в ладоши хлопают, когда я им рассказывают о том, что они могут добраться до непосредственно у нас в течение одного дня. Раньше это, как правило, два дня занимало Одесса, с Адель, Сибирь, есть переезд сюда, это куча проблем. Поэтому любые вложения в аэропорт сегодня они 100% окопятся. То, что касается программы по конечно, это столько людей, сколько нужно. Мы вчера на заседании президиума, я поднял тот вопрос, что многие программы у нас созданы по принципу проедания. Советский такой принцип. Не секрет, на одном вопросе просто за не попал. Я вчера предложил доработать нашу программу развития области. Почему? На основании этой программы готовится в том числе и этот документ, программа социально-экономического развития. Три отрасли. Сельское хозяйство, туризм и промышленность. Сельское хозяйство. Ключевое направление это орошение. Туризм. Два направления. Создать инфраструктуру и привлечь мировые бренды. И больше ничего не надо. Но если мы откроем программу социально-экономического развития на статье туризм, чего тут только нет. Маркетингового просувания, популяризация туристического потенциала, я вам скажу, это надо делать. Но это есть такой принцип домино. Это стоит в конце цепочки. Что просувать? Если к нам придут мировые бренды, Кая, Интерконтиненталь, Редисон, нам не надо ничего будет просувать. Они просунут все сами. Поэтому начинать надо совершенно с других вопросов. Инфраструктура с такими дорогами, как у нас, что мы просуваем? Дороги, аэропорт, линии электропередач, очистные сооружения. Создаем, продаем площадки, приходят мировые бренды и вопрос решен. Вот это основа программы. Так, э, спасибо. Спасибо. Два що у нас є якийсь бар'єр да? між депутатським корпусом і обласною державною адміністрацією. Цього бар'єру в нас немає. Ми плідно працюємо в департаментах управління. Мої депутати-колеги також переконалися в тому, що департамент, начальники департаменту управління приходять. І дають свої пропозиції до проєктів рішень. Ці проекти рішення а, міняються в залежності від пропозицій депутатів а, і видаються в тому форматі. Ну звичайно, що вони будуть дороблюватися з процесом реалізації наших повноважень в раді постійно через квартал, через місяць, через а, півроку. Звичайно, в залежності від потреб громади. Але бар'єру такого немає. Всі а, достатньо відкриті, я думаю, що ви в цьому ну, так. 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 так, Стосовно фінансової обґрунтовності, так, звичайно, на початку 2015 року ми почали а, підіймати питання реабілітації скажімо так, комунального підприємства а, Аеропорт Херсон. Повністю почали перемови з інвесторами стосовно проведення аудиторського висновку і кваліфікованої калькуляції розхідної частини затрат на розбудову аеропорта. Ми також стикнулися з тим, що це просто такі заоблачні ціни, які неможливо покрити не тільки з обласного бюджету. А й із загальнодержавного. Тому я вважаю, що потрібно завдячити кваліфікованій роботі нашого колеги Юрія Геннадію, тому що він майже своїми зусиллями повністю і розробив те, що ми маємо на сьогодні за аеропортом. Звичайно, що треба все дороблювати, і з експертною радою ми обов'язково ще будемо консультуватися, брати пропозиції стосовно програм соціально-економічного розвитку, всіх програм, які ви вважаєте за потрібні для кожного роботи. Дякую. То, питання журналістів, будь ласка, питання доріг. Тому що якщо бабуся коштова в тому, то це можна. А если переполненным? Более того, это бюджетные деньги, которые выделяются. Есть расчетная база на то, какое количество поездок и на каком транспорте может совершить кто-нибудь? Потому что нет реестра софт, нет реестрачика у нас на Украине. Это мобильный реестр, потому что у нас все время добавляется то, а то, а то а еще какие-то люди добавляются. Как вообще вы предлагаете решить? Количество денег ограничено, которые выделяются. Что можно в этой сфере сделать? Электронный билет это тоже затратный. Или это можно сделать на уровне? И пусть каждому дается определенная сумма, он захочет на поезде все истратить, страть. Да захочет 10 раз собачкой пройти. <связать> а можно вот к этому же вопросу. Так будете что-то делать? Какие предложения? А, к этому вопросу, это же вопрос от областного радио. Насколько прозрачный будет механизм, насколько гарантированно бабушки и дедушки получат эту эту доплату адресную или будет как с субсидиями, когда в теории получила 90%, а на практике 10%. Вот можно ли будет это продлить? У нас не только бабушки и дедушки, у нас это тоже ну, не было. Да, Спасибо за вопрос. Вы знаете, что есть такая у нас такая ситуация, что сегодня автостанция, да, по персоны, они выдают бесплатные билеты. Вот сегодня уже перевозчики да, со своими организациями, они подают письма на эти автостанции, чтобы они с 1 февраля перестали выдавать бесплатный билет. Почему? Потому что они выдают. Также к нам обращались ребята, которые оттуда. да? Есть распоряжение, мы выбрасывали его на сайт, Какой, э... с каким документом воин имеет право на бесплатный проект. Это тоже все можно посмотреть. Здесь мы, как областной совет, не имеем права, у нас нет полномочий выплачивать вот эти вот деньги. Только имеют право местного, ну, органы местного самоуправления. Поэтому, да, и Европа к этому все пришли. Что э, местные советы, они лучше всех знают, какое количество у них. Да. Они, они, например, посчитали, у них 40 человек. Они могут каждого оценить и э, дать, э, например, оценить каждого человека, у кого какая потребность, если нужно человеку два раза в неделю выехать, они почитают, какую сумму ему Ну можно вы не будете рассказывать, ваши так. предложения будут вы будете выносить на сессию этот вопрос, какие ваши предложения мои предложения, что, Без того, что, того, что срочно, срочно должны советы. отработать местные советы а механизмы да, разработать, нет, даже не механизм. они должны просто оценить своих людей, годников, сколько у них есть то есть и таким... иметь реестр приблизительно да, все, все, все. которые корректируются да. Дякую, еще пытание. Евгений Николаевич, хотел спросить а об инвест в области. В каких районах в этом году можно реально говорить о реализации инвест планов в области? И в каком направлении они будут работать? И второй еще вопрос будет. <ample Rodriguez> Хорошо, спасибо. Вот <soziale> смотрите, на сегодняшний момент, после того, как мы уже проработали программу, она будет вынесена, проголосована. Вот сегодня я с начальником департамента разговаривал. Вот, для того, чтобы сегодня это все э, систематизировать, как раз на все районы данные запросы, для того, чтобы каждый район предложил свои проекты, какие у кого есть видения, для того, чтобы мы, мы могли со временем это сделать как инвестиционные площадки определенные, предложить инвесторам это рассмотреть. А также у нас там есть уже сегодня, есть некоторые проекты, которые идут ну, там программе социального развития это есть. В частности, вот аэропорт у нас работает, да, сегодня заходит на нас, мы зайти в, в ближайшее время. Да. Ну да, вот мы сейчас идем э, переговоры с крупным инвестором в Германии, да, который готов вложить 3,5-4 миллиарда гривен. Это вот реально они готовы сегодня подписать договор. Но вы знаете, у нас очень сложная ситуация была с нашим аэропортом, да, который через суды забрали у частных рук, который полностью так сказать, разграбили аэропорт, и нам почему мы так тяжело входим, спасибо прошлому областному свету, который поддержал программу, мы собирали оборудование со всей Украины. Те, кто устанавливал новое оборудование, отдавали нам свое старое. Мы сегодня это установили на этом работе. У нас есть эта сигнальная система низкой интенсивности. Мы хотим установить высокой интенсивности. Все э, мировые аэропорты сегодня имеют пятый класс, да, уже, а у нас третий класс. Поэтому без, я с вами абсолютно со всеми согласен, мы бюджетом не вытянем областные аэропорты. Нужно, и сейчас у нас ведется работа над на тем, на чтобы обезопасить себя и заключить правильный договор, который даст нам возможность подписаться с этим инвестором. Ну, то соглашение, чтобы мы себя полностью обезопасили. Почему? Потому что если бы, наверное, были мы в каком-то другом, в другой области, где такого момента не было, когда мы передали аэропорт из э, государства в вот, частные руки, и потом пришлось нам его такими силами возвращать опять э, в коммунальную собственность, для того, чтобы этот аэропорт имел право на жизнь, то я сегодня ну, думаю, что мы должны с вами, все Херсонцы должны организоваться и поддержать этот проект, для того, чтобы инвестор зашел. Что? Мы сейчас отправили во, во все службы об этой компании, в торгово-промышленную палату попросили Аструмову, чтобы она дала запрос по своим каналам, в Евросоюзе, чтобы эту компанию купить, насколько она финансовая, мы хотим получить э, гарантию какого-то Европейского банка под этот проект, но мы не должны его упустить. Если я почему хочу сказать, потому что один из э, отделов этого проекта, эти инвесторы хотят э, построить большой громадный грузовой терминал, который будет иметь секции глубокой заморожье посадки, косточкам. косточков. Ребята, вы живете на золоте, и мы когда видим, когда эту шелковицу она у вас лежит под ногами, когда я сушат и в Германии за громадные деньги, мы готовы все у вас вывозить. Сливы, груши, персик, черешни, крыжовники и так далее. Поэтому один из их, вот этого, из этого проекта, который они хотят вложить, там, до 4 миллиардов, это вот этот грузовой терминал. Соответственно, они хотят построить абсолютно новый двухэтажный аэровокзал, который у нас есть там земля, где мы можем поставить четырьмя рукавами выхода прямо в самолет. То есть, как говорят коллеги, если мы создадим европейский аэропорт, то, возможно, к нам и потянутся гораздо больше европейских инвесторов. В на бюджетной комиссии, когда проходили проект решения по социально-экономическому развитию, было обсуждение о том, какие все-таки у нас инвестиционные проекты будут продолжили на территории Хесенской области для того, чтобы привлечь инвесторов и развитие э, э, области туризма на территории Фестианской области. Так вот, было предложено содействие с комитетом Верховной Рады через наших народных депутатов о том, что они, мы разработаем такую программу, определим туристические точки, а, а и совместно с всеукраинским бюджетом и областным бюджетом будем уже целенаправленно выделять денежные средства на ремонт дороги, на развитие инфраструктуры в определенных местах для того, чтобы это было интересно инвесторам прийти, туроператорам нашим заводить туристов и таким образом оставлять денежные средства на территории Чувашской области, развивать туризм в целом на нашей территории. Здесь <плес> нет присутствует, <плес> не присутствует представителей комиссии по медицине, нет представителей медицинских учреждений. Теории, ну что по досам, по досам Что я имею в виду? На прошлой сессии вы приняли на баланс по областному рынка.